Теперь я поделюсь с вами одним несколько для меня неприятным событием. У нас в театре, как вы знаете, очень много талантливых молодых актрис. Ну, достаточно сказать, что последний раз на 15 мест в нашем театральном училище было подано 3000 заявлений. И мы эти 15 девушек приняли. Многие из них у нас в театре. Вчера, в преддверии вашего юбилея, я получил такое известие, что все они подали заявление об уходе из Вахтанговского театра и хотят поступить к вам. Они здесь, поскольку женщины, как говорят, народ хитроумный, они, значит, решили такую вещь сделать. Они сказали, ну, нам неудобно приходить к Игорю Александровичу, отвлекать его от дел насущных, мы просили бы устроить просмотр непосредственно здесь. Вот. Я вас очень прошу их не принимать, потому что в этом случае театр Вахтангова действительно будет обездолен, и просто вся наша работа пойдет на смарку. Они здесь и страшно готовят мне, значит, вот этот сюрприз. Теперь, в этом женском ансамбле есть один мужчина. Вот, он работает в этом ансамбле. Ансамбль называется у нас «Елочки-палочки». Он уже совершенно назван. И вот, значит, первое слово я представляю гармонисту и руководителю этого ансамбля. А после этого выступит сам ансамбль. Ну, а уж дальше вы решаете, возьмете вы наших девушек или нет. Предоставляем право приветствовать вас, действительно молодой артистке, которая исполнит вам песню «Цыганки» специальными словами, сочиненные в вашу честь. Любопытно, что эта песня сочинена Николаем Сизовым непосредственно после вальса из «Принцессы Турандот» для нашего давнего спектакля «Марион Делёр». Мы подняли это как бы из архивов. Итак, Оля Чиповская. Вы начали свой век, великий балетмейстер и чудо-человек. Я в таборе, конечно, влюбилась в ваш портрет. Вы молоды навечно, и вас красивей нет. Цыганкой я сначала бродила по лесам, и так и не попала прославленный ансамбль. Судьбу свою и славу, что делает мне честь, связала я по праву зарплатом 26. От страха я белею, кружится голова, ведь ваши юбилеи справляет вся Москва. Люблю ваш труд гигантский и пламень ваших глаз. Мне запах мой цыганский